Практически в каждой семье есть человек, который храпит. При этом он сам испытывает дискомфорт. И некоторые неудобства составляют окружающим. Но мы можем помочь этому человеку и также можем помочь себе в благостном существовании рядом с ним. Что для этого нам потребуется? Когда человек начинает храпеть во сне, то вы можете встать к нему лицом, крестить его голову и говорить: «Храпи, храпун, хропка, не храпи, сия глотка, храпи, конь во поле, во широком раздоле, забери храп с раба Божьего». Имя. Аминь.